Камин я строил сам. Всем привет, здравствуйте. Я хочу рассказать про камин немножко. Вот резанные кирпичи, здесь все резано, это все резано. Если бы мне строил печник, кладка бы одного кирпича стоила бы 400 рублей. И здесь, наверное, больше 1000 кирпичей. Может, 1000, может поменьше, не знаю, не считал. Наверное, около 1000 кирпичей. И поэтому очень дорогое выходило возведение, если бы печник это строил. Проект этого камина я подглядел в интернете у белорусского печника. Я с ним связался. Он сказал, что он сам его по эскизам строил. Никакого плана действия нету. Самое главное, чтобы я, прежде чем строить его, разложил его по рядам. То есть по каждый рядок. Я просто взял листочек в клеточку и начал рисовать ряды. Вот это такое самое сложное, самое муторное, когда ряды рисовать. И вот я нарисовал ряды. Посмотрел, я у него смотрел, как он его строит, как порядовка вся идет, все вот эти вот закругления, все вот это вот сделал, вот это все закругление, вот это все вручную делал, вот эти все выпилы, сюда вот заходит такая вот диаметр полукруг, это я все выпиливал, каждый кирпич вручную выпиливал вот этим вот станком. Этот станок мы сделали с батей вдвоем, и по нему мы, в принципе, здесь вот я выпиливал диаметр, сюда маленькую болгарку вставлял, диск, а это, пилил кирпичи, здесь вот угол. В общем, вот. Здесь получается, как он сделан, здесь шамотное ядро само, а это все облицовка. То есть вот это все не нагревается. Оно теплое такое, градусов может быть там 20, а самого такого, прям горяченного не дотронуться, такого нету. Это вот шахта. Воздух поднимается, по задумке холодный воздух отсюда забирается, попадает внутрь печки и от шамотного ядра нагревается и выходит с другой стороны. Вот камин, это с двух сторон такие решеточки. Конечно, мне помогал батя очень сильно. Батя мне помогал. Без бати я бы не построил бы. А вот эти дырочки, здесь будет крепиться та железная штука. Потом, может быть, когда прикреплю, покажу. Вот эта стена с другой стороны. Вот эти выходы теплого воздуха, а это задвижка. Эта задвижка, она с регулировкой, то есть можно увеличить тягу, уменьшить тягу. Она такая, плоская, перекрывает, открывает. И самое главное, что у этого в камине есть подпитка воздуха. Это вот эта вот тяга, если сюда приглядеться, вон труба идет. Труба, она идет в подвал. Ты там выключил, бать, свет-то? Да. Ага. Сейчас я включу свет в подвале. Вот. У нас еще электрики, проводки нету. Так что мы еще, чтобы работать зимой, надо хоть немножко обогреваться. Камин это как обогрев будет. Так, вот мы в подвале. В подвале у нас получается вот это выходит приток воздуха. Потом будет такая вентиляционная шахта, сюда будет уходить. И будет здесь делаться дырка, отверстие. И будет уходить туда канал. Вернее, оттуда будет подпитка воздуха. Это будет по потолку все это все. Блин, камера дергается, я извиняюсь, конечно. Я не умею снимать так сильно. А здесь у нас еще одна труба пойдет наверх. И это будет сауна у нас.
Ну, получается, это, ну вот дверь в сауну, заход. И здесь будет у нас стоять печка. Это вот мы сейчас будем заниматься вот этим. Подвал у меня сухой, полностью все сухо, нигде воды нету. Уровень земли примерно где-то вот так вот. Ну сейчас не об этом, ладно. Так, приток. Ну с притоком все ясно. Так, идем наверх. Идем наверх. Идем наверх. Так. Камин. Вот там дырка, это вообще как бы она, ну, ничего не значит. Потому что это облицовка же, и ну, само шамотное ядро вплотную к перекрытию идет. А то, что здесь дырка, это как бы фигня. Потом мы заделаем ее. Так, поднимаемся на второй этаж. Ой, блин, бать, включи свет, пожалуйста. Ну, я сейчас закрою как раз. Так, вот это у нас второй этаж, труба. Здесь я рассказывал, здесь у нас отсюда идет так поворот, сюда смещается, чтобы между стропильными балками попало дымоход. Так, поднимаемся на чердак. Так, вот мы на чердаке. На чердаке. Там в ТикТоке есть видео, как я сейчас залеплял там все это. Залеплял эту мембрану. То есть, ну, подкрышное пространство. Чтобы влага туда, капельки росы не попадали сюда вовнутрь. Я там вот все вот это замотал. Мембрана. Мембрана вот такая вот. Ну, она, в принципе, везде. Это у меня такая мембрана. Вся крыша сделана, как бы я этой мембраной там все загерметизировал. Завтра куплю напыляемый утеплитель и сделаю там все напыляемым утеплителем. Все до конца запылю. Вот. Построил. Я сам строил. Никто мне не помогал из печников, из профессионалов. Я и батя. Батя мне очень сильно помог. Без него бы я не построил. Я ходил на выставку строительную. И там познакомился с печниками. И вот я, когда начал строить, я откуда ценник это узнал. Этот ценник был 2 года назад. И 2 года назад вот был обработка одного кирпича 200 рублей, кладка одного кирпича 100 рублей, и один кирпич в магазине стоит 100 рублей. И вот выходила для меня кладка одного кирпича, камина, 400 рублей. Ну, это они высчитывали каждый кирпичик. Который кирпичик не пилился, он стоил просто 100 рублей кладка. 100 рублей кирпич, 100 рублей кладка. А если резанный кирпич, любой, чуть-чуть порезанный, значит уже плюс 200 рублей к кирпичу. И вот я с ними сознакомился сначала, вроде думал, что можно через них попробовать. Потом, когда посчитали, ценник там порядка 500 тысяч выходил, только работа, работа полностью, с трубой полностью. 500 тысяч только работа. Для меня это дорого. У меня столько денег нет. И решил сам делать. Дом сам построил, решил строить сам эту камин. Все работает, все горит, дым уходит. Все сделал сам. Все, всем пока.